Okay, my name is Ted Levin, and I'm just going to say a few words about the performers to put them in a context, and then introduce the director of the center, Ustad Shakird, who will say a few words about tonight's program. These performers, you can see they're young people, Kyrgyz, young Kyrgyz, who have been studying music in this center that's called Ustad Shakird, and I think everyone understands those words. This was a program that was established in 2004 by the Aga Khan Music Initiative, which is part of the Aga Khan Trust for Culture, which is the cultural agency of the Aga Khan Development Network that's been very active here in Kyrgyzstan in a variety of domains of development. Including economic development, social development, and cultural development. And Center Ustad Shakird is our long-term partner in Kyrgyzstan. I've worked since 2003 with the Aga Khan Music Initiative, helping to develop a range of musical programs in Central Asia that are helping local musicians who are trying to revitalize their traditions and bring them further into the future. We've done many different kinds of projects over these years. The most recent one is the publication of this book, which you see up on the screen. It came out from Indiana University Press at the end of 2016, and it's a textbook that was edited, as you can see, jointly. Well, it's pretty small print, but it's edited by me and Elmira Kuchimkulova, who's here, and Saida Daukeeva from Kazakhstan. So this is terrific material for teaching about the music of Central Asia, and there's a big website that comes with it, and we'll have some copies of this book available for sale at the bookstand tomorrow if you're interested, or at least just in having a look. So these are all projects of the Aga Khan Music Initiative trying to revitalize these musical traditions that have been on this land and in these cultures, supporting local teachers, local organizers, local field workers, developing new methodologies for teaching. And I'll introduce now Razia Sirdubayeva, the director of Center Ustad Shakird, who will tell you a little bit about what they're doing in the center. Razia. Добрый вечер, уважаемые участники конференции. Я понимаю, что уже вечер, все устали. Мы попытаемся быть краткими. Центр Ustad Shakird был основан в 2005 году при поддержке музыкальной инициативы Ага Хана. Позже мы начали работать и с другими донорами, в частности, это фонд Кристенсена в Центральной Азии и посольство Швейцарии в Кыргызской Республике. За эти годы нам удалось охватить более 17 тысяч студентов. За эти годы мы пытаемся выполнить самую основную нашу миссию – подготовить современного массового слушателя. Потому что если не будет таких, как вы, слушателей, таких, как вы, почитателей, а еще лучше, если они будут молоды, то у такого ансамбля, как Ustad Shakird, через 20, 30, 40, 50, значит, будет слушатель. К сожалению, традиционная музыка, по крайней мере, в Кыргызстане, сейчас почитается людьми старше 40, 50, 60 лет. И вот мы для себя взяли самое основное, как бы, главной нашей задачей – это воспитание массового слушателя. Что мы делаем для этого? Мы работаем со школами. Сегодня мы работаем с 40 школами по Кыргызстану. Это более 6 тысяч учеников. Главная задача не сделать их музыкантами, а привить к ним им любовь к музыке. И в данном случае национальный инструмент кумус выступает только как первой, но самой любимой и интересной игрушкой, потому что через кумус мы можем привлечь к фортепиано, гитаре, скрипке и к любому другому музыкальному инструменту любой другой культуры мира. Помимо детей мы занимаемся с учителями, потому что наш коллектив не очень большой, мы не можем быть одновременно по всему Кыргызстану, и мы проводим максимальное количество тренингов и мастер-классов для учителей.
Кроме специальных занятий по музыке, мы поняли, что общее эстетическое воспитание также необходимо для молодежи, поэтому мы в последние годы привлекаем несколько видов искусств, в частности, формат «Радуга искусств». Это 7 и более жанров, например, музыка, литература, театр, музей, медиа и так далее. Таким образом, мы привлекаем массового молодого слушателя к нашему творчеству. Нашим коллективом разрабатываются методические учебные пособия, в том числе нотные, которые достаточно доступны по всей стране. Много из них есть, конечно, и в электронной версии. И это вот небольшие цифры, которым, я думаю, стоит смотреться, задуматься. И сейчас я хочу представить каждого из наших музыкантов, которые сегодня выступят. Начнем, наверное, Бек Алагушев, комузист. Комусчу. В принципе, вы здесь увидите, что каждый из музыкантов мультиинструменталист, потому что они играют более чем на трех инструментах. Гульзаир Сагынова, Айзада Касабулотова, Махабат Кубегонова, Улжан Максатбекова, Эрлан Касабалотов, Саламат Джумадилов, Эдил Усенбек Улу, Манас Чисамат Кучербаев, он выйдет позже. Вот он. И музыкальный руководитель Кутманалы Сутамбеков. Все номера, которые мы сегодня хотим представить вашему вниманию, есть у вас в программке. Добро пожаловать! Thank you.
Суречкини куалап жүрү отуруп, кожожо шаулетимдин аскасына чыгат. Кайберендин суречкин айлананы караңгы туман кылып, кожожо эч нерсе көрбөй туруп калат. Ошондо капаланган эчкинин тилеги кабыл болуп, мергендин турган аскасы мелтиреген зоо болуп, асканын орто ченинде каргыдай болуп жалгыз калган кожожошту суречкинин каргап турган жери. Калбай артымдан туып өткөнүн доңгарыттың. Таманы түштү жыртылып бутуңа кийген чарыктың. Карапайым эмесмин кайберем мен аныкмын. Айтканым укпай жүр челеңе мимерген кандайсың. Сага менин этегимдин татыты. Берсең жараткан кайрылып жүзүн көрбөсүң алыста калган калыктын. Картайганча кутулбай карып жаным сенделдиң далайдан бери кожо жаш тартпадың менден ченгелде. Талайыңа кут кылсын ушу турган жерлердин кайрылып жүзүн көрбөгөнө деги кайгырып калган элдерди. Берген болбой куруп кал, аскадан түшпөй туруп кал, чөп саргайып күз болсун, табады калды түз болсун. Туруп кал берген аскада тууганга кыйын иш болсун, кайрылып турган жагыңга карагай чыксын бутактап, калгын мерген аскада кара таштын кучактап. Толгуду турган жагыңа долуну чыксын бутактап, тосулсун жаның аскадаңа берген бузургун ташты кучактап. Калкын көчүп келгендеңе тегерек сазга конгондон, аз гана сенин тууганың алдыңкы сазга толгондо. Элде дуста жыйганда, карагай кыркып кыйганда, түшүрүп мерген алмакан аракеттин кылганда, шатың сынып кыйрасын атаң менен энеңиз көзүнөн жашын тыйбасын. Кадырдаш жалың Зурайка кайгырып боздо бийласын, арманда калып ошондон айланан болсун бир башың. Андан айла табалбай үстүңдөн аркан салганда, караңгылыкты көрсүн түш албай кайгырган берген арманда. Аркан салса жетпесин кожо жаш качан өлөт деп жорайланып кетпесин. Турган жериң зоо болсун, карга кузгун чогулуп качан өлөт мерген деп кадимкидей доо болсун. Акыры маган асылы баска таш болду кунушуң. Сөөгүң ташта уурасын, элиң көчүп келгендең эч бир айла кылбасын. Акыры жадап тууганың боюңду ташта мергенде агайының чууласын. Жерге түшпөй асылы баскада калсын бир башың. Каалап алган Зурайка караны башкаң садыдып, мен кантем деп ыйласын. Алдым бе мерген кегимдиң, алып келсин башыңан ажал күндөн өлүмдү. Бир кезектен сен менин сурасам бербей кураттың, алабаш теке теңимди кайыр кош берген эсем бол, кайгы тартып той кезел бола, о мен айтып болдум кебимди.
ғашықмын сіздей периге. Адамдымын жағына бай айттырбай білсен емене. Қызығам сіздей периге, қиналам жындап демеге. Ешіні мін жасыр қатпайды, қиына бай білсен емене. Ей, валеде! Көрішкім күдім салтана. Жалтанат көркөмүң жанды көксөтүп көмөкөйдөн балтамат. Көрүнбөй кетсең көк суду көнөктүп көздөн жаштамат. Жолуккан күнүңдө салтанат, жоодураган келбетиңе жогортон ай күн жалтанат. Жол карап тарттымдой көп азап, жолукпай кетсең көк судудан калда жошутуп көздөн жаштамат. А халқымдан чықса көп сұлу, қалем қашқара чаштының қалтары сенсің көп сұлу. Қара жаға ақынға қанчалық айтсаң еп сұлу, елімден чықса дой көп сұлу, ендіксіз сұлу қыздардынан еркесі сенсің көп сұлу. Еншіле берген дұ табиат, ес ақылы дұй төп сұлу, еппе айтқан ақынға жен екі күн аңа сұй еп сұлу. Белден бір қойон қачыры, албадым көк судың емі тағдыр, не болот бін албадым көк судың. Жондым бір түлкі қачырып, жет албадым дой көк суду. Жеткіз бестен да душманға, кет албадым дой көк суду. Алты бір ғанаптың ақ үйдің, керіштесің сен көк суду. Алтымыш екі сұлудына періштесің сен көк суду. Жеті бір ғанаптың ақ үйдің, да керіштесің сен көк суду. Жетимиш екі сұлудан қалда періштесің сен көк суду. А көңілдің нәзік іш құтын, қозғы тозын көк сұлу, көштім қалған тайлақтай бозды тосын көк сұлу. Саяпчы салған боз құштай саматасың сен көк сұлу. Сағындырып адамды да сарғайтасың сен көк сұлу. Өліп бір қалсам қалармын, өлбей кірі бар болсыма, өзімді қызып алармын, ақыры бір күн табармын, анташып қойғын сөз үшін бәз сен.